Здравствуйте, меня зовут Инна, и мне надоело жить в городе. Сегодня 16 января 2021 года, и у нас на улице минус 17 градусов мороза. К нам пришла настоящая зима. Я бегу к своим курочкам, чтобы посмотреть, как они там поживают. Сарай у нас не отапливается, но он полностью весь утеплен. Вот, зашла я в курятник. В курятнике минус 4 градуса. На улице, напомню, минус 17. В курятнике минус 4, без отопления. Но я считаю, еще терпимо. Вот перед вами ходит Бланш. Она уже не хромает, она не хрипит. Помимо антибиотиков, которые я давала всему стаду 5 дней, я давала ей еще лично 3-4 миллилитра лукового сока 3 дня подряд каждое утро. Потому что после антибиотика я прождала 3 дня, и все равно она как-то хрипела. И также в воду я всему стаду добавляю йодинол. На литр воды добавляю 3 мл йодинола и пропаиваю 15 дней. Сегодня уже 10-й день, еще 5 дней буду пропаивать йодинолом, потом сделаю 2 недели перерыв, буду давать обычную воду. И через 2 недели опять пропою 15 дней йодинолом. Это отличная профилактика от болезней, от всяких микробов, от поноса. В общем, я думаю, моим курочкам он никак не помешает. Вот они, мои красавишны. Вот Бланш. Слава богу, с ней все хорошо. На этом всем всего доброго и хорошего. До свидания. Послушайте, как спит моя курочка. Вы слышите этот звук?